Люди людей ненавидят, к несчастью. Люди людей разрывают на части. Тратится жизнь на ненужные споры. Люди высокие строят заборы. Хочется каплю поддержки и света. Просто отдать, не давая советов, не упрекая и не осуждая. Но раздражает соринка чужая. Люди хотят перемен, изменений, но начинают с других, к сожалению. Рушат устои и предков старания. Нет в новых душах следов сострадания. Хочется верить, что временно это просто чуть-чуть заболела планета. Войнами, злобой и прочей хандрою. Скоро прозреет и очи откроет. Люди проснутся и будут стремиться счастье дарить. И на радостных лицах больше от злости не будет и тени. Каждый творец и талантливый гений. Люди опомнятся и на дорожке больше другим не поставят подножки. По головам не пойдут, презирая тех, кто о счастье иначе мечтает. И понемножку, добро рассыпая, люди воспрянут, душой оживая. В душах Господь гнев и гордость остудит.